традиционно поздравить с предстоящим праздником днем работника химической промышленности, то есть днем химика нашем. Но у нас в этом году год юбилейный для Южного, 35 лет, и идет череда праздников, вот, несколько, череда мероприятий, одно и другого Все это, в общем-то, приурочено к юбилейному году. Вы прекрасно знаете, что на данный момент представляются в основном художники, работающие на ОПЗ, работающие на ОПЗ. То есть люди непосредственно имеющие отношение к себе. Вот, и поэтому, все остальные у нас без удивления, ну, конечно, замечательно и очень приятно на них смотреть. Продолжаем я принял, мы выезжаем, периодически там год, вот, полтора. Лет, Вы кажется. очень свежие такие. Видно, что вот художники ваши важные книги пишут. Это очень заметно. Вот сразу прошлась, вот чувствуется, вот, каждое настроение, вот и каждой работы. Каждый художник старался это все передать, как он это чувствует. Вот, я восхищена вашим работой. Вы молодцы. я хочу спросить у Как смотрится? Иногда какое-нибудь пожелание. Как когда получается? Ну, я в основном, конечно, люблю рисовать пейзажи и всякое это. Больше на тематику природы. Но в этом году мне, побывавший в Питере, поразговаривал с художниками-реставраторами, вот представлена там одна портрет. Я решил попробовать в портретной, потому что он сказал, как реставратор сказал, классический портрет получится только тогда, хотя на это никто никогда внимания не обращает, что говорит, когда вы проходите мимо портрета, говорит, такое ощущение, что портрет всегда смотрит на вас, с какой бы стороны вы ни стали иногда с натурой бывает, но это очень редко, потому что времени нету никогда. Иногда бывает хороший пейзаж видео, времени нету. Всегда же при кармане мобильный есть или что-нибудь, делаешь снимок. Ну а потом идет уже свое. Не все досконально рисуешь, потому что иногда заснял пасмурный день, а хочется сделать солнечную картину, допустим, или что-нибудь. Поэтому уже фантазии начинают работать. Я несколько раз пробовал, но вот это с глазами меня заинтриговало. Я решил попробовать только масло. Маслом очень хорошо писать, потому что в любой момент где-то ошибку сделал, можно подправить и все. Конечно, зимой. Потому что работ меньше, кисточек можно держать больше. Гобелинами я занимаюсь уже, наверное, лет десять. Да, нравится. Более того, я в клубе Черноморец веду кружок, в котором преподаю технику гобелен. Кружок называется «Живописная ниточка». С детьми мы плетем гобелены, рисуем. У нас выставка будет, уже есть. Разбавить живопись декоративно-прикладным искусством, мне кажется, можно, никто не запрещает. Как правило, гобелены я делала похожие на картины то есть как бы картина э, в живописи, живописная картина, гобелен такой же живописный. Но э, мой художественный руководитель Таисия Ивановна, мой начальник, она меня вдохновила на абсолютно декоративное воспроизведение, орнамент. То есть у меня сейчас как бы э, такой национальный гобелен. Это гуцулка Василина, вы видели, там, где уже как бы ритмичный какой-то рисунок, открытые чистые цвета, Сейчас я стала совмещать валяне с гобеленом. То есть для себя я открыла гобелен немножко по-другому. Он может быть разной формы, в разных цветах, совмещен с разными техниками. В общем, всем детям, которым больше 10 лет, я бы с удовольствием всех научила гобелену, кто ко мне придет, потому что это интереснейшая техника, которая развивает моторику, которая развивает чувство цвета, и в конце концов успокаивает очень сильно ребенка, потому что школа, вот это вот все окружение, компьютер, телевизор, оно как бы очень сильно влияет на психику. Гобелен успокаивает тебя. А владея несколькими техниками, ты можешь сесть за деревянную раму, натянутую шерстяными нитками, хлопковыми, и работать. Это такая, ну, если еще включить хорошую музыку, это такая медитация. Гобелен получается у тех людей, которые первое не, не спешат, которые трудолюбивы. Потому что это не та техника, как в живописи, сел, да, например, тют. Сел, раз, два, три, четыре, и все. И уже готовый тют. Гобелен нуждается, конечно, в последовательной работе. Ты можешь весь день просидеть, но сдвинуться на 1-2 сантиметра. Понимаете? И когда дети проработав над своими э, маленькими ковриками, месяц-два срезают вот такой вот маленький коврик, я оформляю им в раму, они несут домой, они понимают, что вот это вот результат их кропотливого труда. То есть эта техника очень кропотливая, но она себя оправдывает. Ты срезаешь, понимаешь, что это плотное такое волокно, которое хочется потрогать. И вообще, не побоюсь этого слова, гобелен – та техника, которая в интерьере несет тепло и уют. Спешили к этой выставке, была тема моря, и я в море как-то не сильно раньше занимался, но сейчас, ну, я думаю, так немножко удалось. Желание есть, и когда время уже позволяет, я занимаюсь этим. Бывает ни с того ни с сего, вот прямо здесь вот в Южном идешь, и вот окрашенные там допустим песочницы, железная песок и на, на ней краска обрезала, я уже вижу картину просто вот, там уже несколько этих э, слоев краски и там просто, я же говорю, просто удивительно что это никто не видит, там просто можно взять этот кусочек этого металла вырезать и повесить на, на стену там просто шедевры шедевр уже можно так определить ну, как бы глаз работает в этом направлении, ничего не сделаешь с этим то есть отвернуться нельзя. Масло, я как бы не предпочитаю, там оно ну, в плане нужна мастерская. Запах, его нельзя вытереть в квартире. Там. А акрил, пожалуйста, он ну, все терпят. думал, он не сильно запах от него идет. Ну и попробовал вот мастихином в этом году. Вот, первый раз это одна работа кажется. Мастихином так бежал 20 лет мастихин, я его боялся все время, а сейчас попробовал вроде ну, как бы удалось. Ну вот насчет масла, акрил, ну в принципе без разницы, так то рука если знает, что делает. В любом деле, то есть живопись, там или в жизни, э, ну это как бы еще со школы все думал, почему не что, а как. Вот это оно и есть как раз. То есть не важно, что, а вот именно важно, как. Это в жизни очень важно. Каждый день, вот, вот начало дня, рано, вот меня вдохновляет вот эта вот сама мысль, что ну, живу, здоров и всем желаю того же. Больше нравится на терморте. Потому что пейзаж у меня ну, немножко не так идет, как хотелось бы. почему-то... У кожного художника є свій силь, свої, свої навики, своє ну, кажуть, письмо. Вот. Ну, не знаю, у мене більше до натюрма. З натури не виходить, у мене нету, что-то зробити постановку в композиції і так далі. У мене кімнатка небольшая, 7 квадратних метрів, для кровати. И вот это все. Ну, я просто фотографирую пейзажи там или еще что-то. И потом же делаю фотографии все это. Потому что постановку сделать, композицию, ну, негде. Если была э, студия какая-то, значит, в студии, да, другое дело. Ну, когда-то в молодости, да, посещал студию, рисовал все с натуры, как положено, все было хорошо. А сейчас же нету таких студий просто сам по себе. Я в детстве вообще не без понятия был. Я заболел был в больнице. Мне было 10 лет. И один человек рисовал в альбоме. То есть он сказки пририсовывал в альбоме. И я заинтересовался тогда. Просто мне так интересно стало. Когда уже с больницы пришел домой, я маме попросил, чтобы она купила карандаши, альбом, краски. Ну, так, так такие краски, они там, кисточку такой. Ну, в общем, начал пробовать рисовать, и у меня сразу получилось. Все, как я, просто я не, сам не, думаю думал, что так у меня получится. И до сих пор, наши там в школе стенгазету оформлял. Вот. Ну, десь що таке кому комусь на пам'яті, все таке. І так, ну, не вийшло поступити, тому що були матеріальні условия такі, що мать одна мене була, отец на фронті без відповід погиб. А то в ті ж времени, коли 60-ті -е вот. роки. Не вийшло мені поступити. Я поступав. Просто э, на э, живописное отделение хотел, и готовился по тем экзаменам. А мне прислали вызов на архитектуру, а там совсем другое. Это математика, геометрия, тринометрия. И тут один день остался до экзамена, и получили вызов. Ну что, поехал, забрал документы, все забрал, все. и так и не поступил. И потом заочно поступил. Московский народный университет искусств имени Крупской. Ну, тоже, ну, уже в возрасте, 25 лет уже больше был, ну, 24 года я поступил, посылал работы, все, педагог письма писал, давал направления и так далее. Ну, тут я женился 25 лет. Жена в Одессе, а я там в деревне. Ну, что же это за жизнь? Приехал в Одессу, в общежитии, у меня где там пять семей в одной комнате, пятеро детей. И так я забросил. Ну, правда, что это э, первый курс я закончил. А надо было пять курсов. И не получилось. В одной комнате 5 семей. Нет, и так четыре с половиной года прожил. Потом получил комнатку в Лузановке 13 метров. Ну и так потихоньку для души просто ну иногда там месяц или через два месяца. Вот так и продолжал. Ну немножко э, в Одесском э, парке Победы, там была преподавательница, были курсы на оформление. Ну я шесть месяцев ездил после работы и там подучился оформлять. Вот такие вот. А то уже все просто сам по себе. Сейчас э, как я пошел на пенсию, так я больше уже приложил внимание до живописи. Вот и все.